62 ВМ с обзором по стеклу 76 на 62. Двойное остекление здесь установлено, в принципе доступно в каждой модели этого производителя. Регулировка подачи воздуха извне. Камера горения выложена немецким шамотом Volkshoer толщиной 4 сантиметра. Дно топки сделано с таким уклоном, что в принципе очень удобно, потому как реже необходимо выбирать золу, и достаточно большое пространство образуется для того, чтобы топку использовать в непрерывном каком-то режиме, но при этом, наверное, неудобство возникает, если ставить какую-то там гриль, для того, чтобы готовить, там что-то пожарить и так далее. Вся камера горения выложена также немецким шамотом толщиной 4 сантиметра. Система чистого стекла за счет предварительно нагретого воздуха, который омывает само стекло. Внутри сверху находится трубчатый теплообменник, который выглядит как 18 трубок диаметром 5 сантиметров. Данная конструкция теплообменника позволяет увеличить площадь нагрева водяного контура. То есть, соответственно, есть еще место под установку дымового зуба. Сейчас мы его поставим. Два дефлектора выполнены с вермикулита и обвернуты нержавеющей сталью. Установлены два дефлектора. Соответственно, дым огибает один дефлектор, второй и попадает в теплообменник. У этой модели есть возможность подключения воздуха извне, справа, слева, сзади и снизу. В корпусе водяной рубашки предусмотрено место для установки контура аварийного охлаждения. В данном случае он изготовлен нами по принципу медного теплообменника. Есть уже выводы под автоматику, которая будет установлена польского производителя Plum. Покрыта краской Sinoterm, которая не выделяет запаха, дыма, что в принципе является большим преимуществом. Большой обзор стекла, и то, что мне очень нравится в этой модели, это не нагревающаяся ручка.